Дальше. Комплимент застройщику. Размер вот этого помещения достаточно большой и действительно соответствует элитной новостройке. Но добраться до туда без путеводителя и не заблудиться способны буквально единицы, потому что для того, чтобы в это единственное нормальное помещение попасть, нужно пройти вот такой вот путь. При этом, еще раз повторюсь, заказчику нужна кухня-гостиная. То есть вот эта стенка ему не нужна. Но самое интересное в том, что весь вот этот пи***ц это еще и white box, то есть это стены, которые застройщик позиционирует как крутые, качественные, из двухслойного гипсокартона с каждой стороны, то есть клей обои, заезжай и живи.